Ну, рассказывай. Сначала. Ну, рас ну, рас что, что рассказывать? Нифига себе, блин, ну давай как рассказывать. Начало, как, получилось, что оказался в плену? Ну, это было 15 числа. То есть я был возле горисполкома. где-то без 26 вечера. Уже собирался на вокзал, на ЖД вокзал, ехать на Донецк или на Краматорск, я тогда еще не решил. Вот, я разговаривал по, разговаривал по телефону сначала с, с моим польским коллегой, а потом с вот, представителем открытого диалога, то есть новость передавал, все. Вот. Ну, я показался подозрительным для людей с Горисполкома. Ну, как будто я шпион, и там, передаю информацию кому-то, сливаю, сколько там людей находится, какие у, у них там огневые точки, ну, все такое. Ну, то есть попросили меня пройти, проверить документы. Ну, отобрали меня сразу же, там, отключили телефон, отобрали всю технику, изъяли. Вот. Сутки просидел в горисполкоме. Потом меня в 15 числа, нет, уже 16 числа, меня перевели в СБУ вечером. Вот. Ну, после этого сидел в СБУ. Там били? Ну, конечно, били. То есть при допросе. То есть, ну, если это лично меня касается, то когда был допрос, это был 18 число. 18 числа, то есть меня, я был во время допроса Виталия Каульчука, и двух ребят с правого сектора. Они сами признали, что они с правого сектора, и этих двух ребят потом нашли вот убитыми. А вам говорили, что они убиты? Виталику сказали сразу после того, как их вывезли. Виталику сказали, что их их там убили, а нам, ну то есть и мне тоже как там при разных разговорах с охранниками так намекнули или там так, косвенно говорили о том, что их обменяли на кого-то. А сами вы что думали о них? То есть поверили, что обменяли? Ну все-таки, ну да, то есть как бы сначала было тревожно, ну, то есть мы понимали, что им, ну, то есть просто было сложно поверить в то, что их, в принципе, ну, убили, ну как-то просто еще не слаживалось, в голове просто это все не слаживалось, то есть как-то сложно было поверить, вот, и ну еще плюс охранник сказал, да, что там их обменяли. Вот, и как будто они еще улыбались, улыбались даже во время обмена стояли. Хотя и мне сложно было поверить, потому что я слышал, как их пытали, как их допрашивали, как их избивали. Поэтому мне сложно было вообще поверить, что они там могли улыбаться стоять. Вот. Но все-таки была надежда, что ну, их там все-таки отпустили. А много народу вместе с тобой в камере было? Ну, все зависело ну, по-разному. Если большая комната, там где-то 15 человек, то да даже в маленькой комнате было где-то комната, это самая малая комната, самая маленькая, это там 4 на 4 где-то было. Там без, без окон, понятно. Ну, максимум было где-то там 10-11 человек где-то так. А в большой комнате максимум было где-то 16 кажется, человек вот это, ну, за все время пребывания. Вот. Ну, то есть в... там было 3 комнаты. И еще была комната на складе. То есть там тоже это отдельное вообще помещение. Вот. Три комнаты в одном помещении, как бы в подвале. И еще э, нужно там на улице, во дворе там еще отдельный вход, это на склад. Вот. там тоже еще держали людей. То, есть, э, то, что я могу, могу говорить там э, о подвале конкретно, то в принципе там каждый день ну, там, до 20 человек в принципе, там, доходило где-то, если вместе в Как подвале. происходили допросы? Это все, в принципе, по сценарию одному. Где-то после 12 ночи приходили спецы, как их, как их называли, эти наемники, военные. И ну, начали там расспрашивать, кто, откуда. То есть и цепляли, цеплялись к разным словам, к ответу цеплялись. То есть они там, у них не было конкретной, я так понимаю, информации никакой. Они просто там, кто ты, откуда. И начинали там уже по цепочке дали, дали идти, то есть, если там, например, ты, ты скажешь, что ты с Киева, то для них автоматически ты был на Майдане. Ну, я думаю, сложно найти человека, который с Киева и не был на Майдане, это понятно. То есть, это само собой, хотя бы один раз, ну, кто-то туда пошел. Ну, и, соответственно, дальше допрос. И выбивали ответы, и ну, чтобы там рассказал, кого знаешь что там кого с правого сектора с Майдана кого знаешь то есть контакты выбивали ну такое кто тебя избивал ты их лица видел ну конечно не видел потому что у меня связаны были и руки и глаза но в принципе по голосу я по голосу я точно не, некоторых узнаю, узнаю это точно и одного я точно узнаю э, в лицо потому что уже там через Полторы недели, когда у меня, меня и еще нескольких людей э, выводили на улицу, уже, в принципе, э, с развязанными глазами, вот, уже там разрешали, то вышел один из этих спецов, вот, ну, и он сам, сам как бы спалился, что он был во время моего допроса. То есть, просто у меня фингал большой, блан был под глазом, вот, ну, типа спросил, там, это кто тебя? Ну, и ответил, там, ну, вот было дело. Он меня просто по голосу узнал, что я пленный, а я же был ну, не связан ничего. Он такой, о, ну это ж ты, это ж ты поляк. Вот. Ну и сразу маску надел, ну и я там его там запомнил в принципе. Uh -huh. Ну еще некоторые спецы были, которые там... Я... Спецы это какая-то каска там? Ну спецы, то есть этих всех военных, которых, которые там были, они их всех называли спецы то есть, которые допрос проводили, там были как-то, то есть, есть такие простые спецы, которые были постоянно в масках, они там прятались, они допрос непосредственно не проводили, но там были главные спецы, они без масок ходили, без ничего, то есть, с открытым лицом.